работа в чисто полевых условиях. Но это будет реально. Как мне объясняли, то есть ветер читается 3 стадиями. Если у тебя слышат глаза, это до 2 метров. Если у тебя слышит лицо, это свыше 2. А если у тебя шумит в ушах, то это от 2 до 4. И это считается уже достаточно сильный ветер. Ну, то сейчас шумит в ушах. Ну, и мы быстро идем. Как бы такой ветер 2 метра в секунду однозначно будет. Единственное, что ночью всегда нужно понимать направление правильно. У нас в прошлом году было несколько обидных промахов, когда мы не успевали прочесть ветер. Там на смешных расстояниях 180-200 метров мазали на пол корпуса, на 2 корпуса просто улетала пуля. Это надо будет тоже учитывать.